Шум спереди появляется при отпущенной педали сцепления. Как только педаль сцепления выжимаешь, шум пропадает. Подставлю сюда ближе камеру, чтобы было слышно. Ну, блин, я даже не знаю, как лучше сделать. Давай отсюда из салона пока послушаем. Выжимаем? Да. И обороты, кстати, ползут вверх сразу. Да. Зафиксирую. Отпусти, пожалуйста. Упали. Где-то на 200 единиц. А выжми, пожалуйста, еще раз сцепление. Отпусти, пожалуйста. И что-то колотит. Теперь послушаем, как работает здесь, когда выжимаем сцепление. Выжми, пожалуйста. А теперь брось. Еще раз. Выжали. Отпускай.